Всем привет, друзья, с вами канал Blitzkey, меня зовут Влад, и сегодня на канале будет обзор, которого на самом деле ждали многие. Не знаю, насколько у меня получится, но я постараюсь вам сегодня максимально подробно рассказать о своем новом ноутбуке Mi Notebook 15.6, который также еще называется Mi Notebook Lite. Итак, не буду долго затягивать наше вступление, и так ролик, наверное, получится очень большим. Давайте начинать. На самом деле прошло уже более 2 месяцев, как я получил свой новенький Mi Notebook Lite. Но так как это полный обзор, то начну с самого начала. Заказал я ноутбук средней комплектации с минимальным объемом оперативной памяти. Так было дешевле, и особенно это актуально сейчас, когда лимиты на посылки снизили до 500 евро. Но посудите сами, моя версия с 4 гигами на Core i5 обошлась мне в 45 тысяч рублей. Еще минус кэшбэк. Покупал я до Нового года, так что все обошлось без пошлин. Ну а версия с 8 гигами оперативки стоила уже 52 тысячи рублей. Разница составляет 7 тысяч рублей из-за дополнительных 4 гигов. Может быть, это было бы и оправдано в случае, если память на ноутбуке была бы распаяна на материнке. Но в этом ноутбуке слоты, и не составляет особой проблемы купить дополнительную планку на 4, 8 или 16 гигабайт и поставить свободный слот. Тем более, что память DDR4 у нас стоит в среднем 2,5, 4,5 или 9 тысяч соответственно. Получается, что за модификацию с 8 гигами пришлось бы переплатить около 5000 рублей. Конечно же, дешевле купить память отдельно, что я и сделал, но об этом чуть позже. Итак, моя модификация — это Intel Core i5 8250U, энергоэффективный процессор 8-го поколения на 4 ядра и 8 потоков с базовой частотой 1,6 ГГц, а в режиме Turbo Boost 3,4 ГГц. Как я уже сказал, в ноутбуке установлено 4 ГБ оперативной памяти DDR4 с частотой 2400. Накопитель здесь комбинированный и представлен в виде SSD на 128 ГБ и жесткого диска на 1 ТБ. Помимо встроенной графики Intel UHD Graphics 620 в ноутбуке установлена дискретная видеокарта GeForce MX 110. Это видеокарта начального уровня на архитектуре Maxwell, техпроцессе 28 нанометров и с 2 гигабайтами видеопамяти GDDR5. Ну а теперь подробнее об оперативной памяти. В ноутбуке, как я уже говорил выше, есть 2 слота под оперативную память. Один из которых занят заводской плашкой на 4 гигабайта, а второй пустой. Максимально тут возможно установить 32 гигабайта, 2 плашки по 16 гигабайт. Для того, чтобы увеличить объем оперативной памяти, необходимо снять нижнюю крышку нашего ноутбука. Держится она на 9 болтах с крестовым шлицем, а также на защелках, которые необходимо аккуратным образом отщелкнуть с применением стороннего плоского и твердого предмета, типа пластиковой карточки, ну или вот такой вот штуки, как у меня. Под крышкой в свободном доступе находятся практически все элементы нашего ноутбука. Слева у нас находится хард на 1 терабайт. Рядом с ним вот этот большой брикет — это литий-ионная батарейка нашего ноутбука. Скажу сразу, что данный ноутбук держит заряд не так долго, как заявлял производитель. Примерное время работы от одного заряда составляет 4-4,5 часа при полной яркости. Чуть выше справа у нас находится SSD формата M2 на 128 гигабайт. Ну а вот результаты тестов жестких дисков данного ноутбука, сделанные мной в Crystal Disk Mark. Показатели самые обычные, без особых сюрпризов. В принципе, при желании заводской диск можно всегда заменить, если возникнет необходимость в большем объеме системного SSD. Ну или дополнительно вместо обычного жесткого диска вставить второй SSD. Что, кстати, позволит немного снизить вес самого ноутбука, но не сильно. Сам ноутбук весит около 2 кг, что само по себе не так уж и много. Ну а мы двигаемся дальше. Посередине материнской платы расположена квадратная алюминиевая черная крышка. Под этой крышкой как раз и находятся слоты оперативной памяти. Ну что же, давайте расширим нашу память. Я заказал плашку на 16 гигабайт из Китая, фирмы King Spec. Обошлась мне такая плашка в 6157 рублей с кэшбэком и небольшой скидкой от AliExpress. Согласитесь, хорошая цена за 16 гигабайт DDR4 с частотой 2400. Разумеется, я ни в коем случае не агитирую вас к покупке оперативной памяти в Китае. Я покупал на свой страх и риск из соображений экономии. Ну и отзывы по этой памяти и самому производителю были очень хорошие. Вполне возможно, это выйдет мне боком в будущем. Ну а пока вроде как все обошлось. Память стала как надо,
и заработала. После установки я протестировал ее в AIDA 64, и вот такие результаты я получил по всей памяти в целом. Итак, теперь в моем ноутбуке 20 гигабайт оперативной памяти. Для меня этого более чем достаточно, и на данный момент ставить еще одну плашку на 16 гигабайт просто не вижу смысла. Следующее, на что хотелось бы обратить внимание, это клавиатура. Так как этот ноутбук прилетает из Китая, то на клавиатуре отсутствуют русские буквы. Но самое главное, клавиатура без подсветки. И если в Mi Notebook Pro проблема русской раскладки решалась простой обычной лазерной гравировкой, которую делают во многих местах у нас в городе, то тут уже задача посложнее, так как после обычной гравировки русские буквы будут тусклыми и почти незаметными. Решение я нашел одно – гравировка с покраской. Такая услуга стоит дороже и длится намного дольше. Мне сделали это за 1 час, и я отдал 1200 рублей. Краска после лазерной гравировки наносится вручную. Там, где я делал, можно выбрать любую. Я заказал себе с голубым оттенком. По-моему, смотрится довольно неплохо. Сама клавиатура мне показалась весьма удобной. На ней тактильно очень приятно работать, кнопки нажимаются плавно и не шумят. В отличие от всех остальных ноутбуков Xiaomi, клавиатура этого ноутбука имеет отдельный цифровой блок, такой же, как на обычной клавиатуре стационарного ПК, что будет непременно удобно для тех, кто много работает в офисных приложениях по типу Excel. Итак, с клавиатуры мы плавно переходим к внешнему виду нашего ноутбука. Под клавиатурой располагается огромный тачпад диагональю 5,9 дюйма. Я читал, что многие жалуются на то, что он люфтит, но я такого за ним не замечал. Ну или у меня просто иное восприятие понятия люфта. В общем, даже если это так, я на это внимание не обратил. Сам тачпад здесь сенсорный, с 2 физическими кнопками, расположенными внизу под пластиной. Есть возможность управления жестами, если их изучить, но на данный момент я так и не привык им пользоваться. Для интернет-серфинга в принципе удобно, но вот для работы с программами мультимедиа я все же предпочитаю мышь, поэтому в основном всегда отключаю тачпад функциональной клавишей F9. Ну а мышка для данного ноутбука ко мне приехала не так давно, я про нее делал отдельный ролик. И с того момента, скажу я вам, я успел к ней привыкнуть. В целом дизайн ноутбука очень минималистичный, что меня непременно радует. В нем все строго и аскетично. Корпус полностью выполнен из пластика, за исключением верхней крышки. Она тут металлическая. Толщина ноутбука в сложенном виде порядка 20 мм, а габаритные размеры 382 на 253 мм. Угол раскрытия крышки ноутбука 135 градусов. Никаких щелей и неровностей в закрытом состоянии в моем экземпляре нет. По бокам корпуса располагаются все нужные разъемы. Слева у нас находится порт LAN, разъем HDMI, 2 порта USB 3.0 и разъем 3,5 джек под наушники и гарнитуру. Ну а справа слот для карт памяти формата SD, порт USB 2.0 и разъем для зарядки. Что характерно, в угоду дизайну в этом ноутбуке не стали выделять порты USB 3.0 синим цветом, а сделали их черными. Интерфейс Wi-Fi данного ноутбука двухдиапазонный 2,4 и 5 ГГц. И также имеется интерфейс Bluetooth 4.1. На нижней крышке ноутбука сверху расположено отверстие системы охлаждения, а ниже, слева и справа, располагаются прорези под 2 динамика. Звук в ноутбуке довольно громкий, установлено 2 динамика по 3 Вт каждый. Можно спокойно посмотреть фильм или видеоролики на YouTube, не прибегая к подключению отдельных колонок. Веб-камера здесь самая обычная на 1 мегапиксель с разрешением 1280 на 720. Также для видеосвязи в корпус ноутбука установлен микрофон. Заряжается ноутбук комплектным зарядным устройством с китайской вилкой. Продавец вместе с ноутбуком прислал мне переходник на евророзетку. Адаптер питания работает от сети 220 вольт, а на выходе выдает 19,5. Теперь переходим к экрану. В ноутбуке установлена IPS-матрица с диагональю 15,6 дюймов с антибликовым покрытием. Разрешение экрана Full HD 1920 на 1080 точек с соотношением сторон 16 к 9. Угол обзора 178 градусов. Плотность точек 141 dpi. Рамки экрана довольно толстые в сравнении с таковыми в Mi Notebook Pro, но вживую это смотрится не так плохо, нежели на картинках в интернете. Единственный логотип Mi расположен на рамке под дисплеем. Больше нигде, кроме задней крышки, никаких надписей и обозначений на ноутбуке нет.
В своем видео по распаковке я продемонстрировал и сказал о том, что крышка ноутбука не открывается одной рукой, но со временем механизм разработался и сейчас это получается сделать даже одним пальцем. Сам экран имеет неплохую цветопередачу, но далеко не идеальную. По сравнению с Mi Notebook Pro он немного тускнее, как мне показалось. Значение цветового охвата я сам лично не измерял, для этого необходим специальный софт и калибратор. Но есть данные с зарубежного ресурса TouchTablet. Они измерили цветовой охват калибратором Spyder 5 Pro и результаты получились вот такие. 48% цветового пространства Adobe RGB и 65% пространства sRGB. Результат, откровенно говоря, не очень хороший. Профессионалам для цветокоррекции такой дисплей точно не подойдет. Минимум хотя бы нужно 90% sRGB. У того же Mi Notebook Pro с этим дела обстоят намного лучше. В нем значение цветового охвата составляет примерно 89% sRGB. Тем не менее, по остальным тестам монитора, которые я проделывал с помощью AIDA 64 и Passmark Monitor Test, все показатели оказались в норме. Заливка сплошным цветом равномерная, как и градиентный переход. Проявление муара не обнаружено. Хорошо заметно отличие между интенсивностями в тестах контраста и гамма. Тест на инерционность дисплей также проходит отлично. Может быть, на видео и легко уловить шлейф от этих белых квадратов, но в реальном времени он едва заметен. Можно сказать, что его практически нет. Вообще, нормальную работу монитора сложно передать через объектив камеры. Теперь несколько слов о системе. Ноутбук поставляется с китайской лицензионной Windows 10 и лицензионным пакетом Office 2016. Как сохранить лицензию офиса и русифицировать винду, у меня на канале есть отдельные ролики, так что в этом обзоре я об этом рассказывать не буду. Все нужные ссылки вы найдете в описании к данному ролику. Особых затруднений данная процедура, думаю, вызвать не должна. После всех манипуляций с основным софтом и установки всех необходимых драйверов, переходим к тестам производительности самого ноутбука. Первым бенчмарком, которым я протестировал ноутбук, был Cinebench. Тестил я им впервые и тест проводил на CPU, который мне выдал 1510 попугаев. Следующий бенчмарк, которым я воспользовался, был 3D Mark. Взял самый тяжелый бенчмарк TimeSpy, в котором, конечно же, все было очень печально, ведь ноутбук не игровой, и такой низкий результат был ожидаем. Набрал он всего 426 попугаев. В следующем бенчмарке под названием Firestrike ноутбук набрал 1067 попугаев. В следующем я прогнал Skydiver с результатом 4307 попугаев. Ну и заключительным был Night Ray с результатом в 5126 попугаев. Вот такой вот тест производительности получился. Кстати, хотел отметить еще один немаловажный факт по видеокарте MX110. Под видео с распаковкой этого ноутбука меня спрашивали, как можно включить только дискретную видеокарту. Самым простым способом это можно сделать в диспетчере устройств, отключив интегрированную UHD 620. Но делать этого совершенно не нужно. Дело в том, что в MX110 есть такая технология под названием Optimus. Она экономит заряд батареи в зависимости от нагрузки, автоматически переключаясь между встроенной в процессор и дискретной видеокартой. Также эта видеокарта поддерживает технологию CUDA, что немного поможет в процессе рендеринга видеопроектов в видеоредакторе. Ну и раз уж я заговорил о редакторе, то давайте теперь я расскажу вам по своему софту для фото и видеоредактирования. Так как софт, на котором я работаю, далеко не новый, то данный ноутбук справляется с ним хорошо. Для монтажа своих видеороликов я использую 13 Vegas, работа в котором меня вполне устраивает, так как больше чем в 1080 я ролики не вывожу. Я редактировал фрагменты, отснятые в 4К и 25 кадров в секунду, на мою камеру. В среднем рендер 5-минутного ролика составляет около 15-20 минут, при условиях несложной анимации кропом и цветокоррекции в Magic Bullet Film. Результатом работы я вполне доволен, машина справляется весьма неплохо. В качестве графического редактора я пользуюсь Photoshop CS6, делаю в нем свои превьюхи к видеороликам. Тут по работе софта все летает. Также в своих превью к роликам для создания 3D текстов я пользуюсь Cinema 4D. Программа также быстро заводится, как и Photoshop, а работать в ней очень комфортно. Рендер финального изображения по моим меркам довольно быстрый. Ну и заключительная штука, в которой я работаю очень редко, в основном используя ее для создания эффектных надписей и глич-эффектов в видео, это Adobe After Effects. Программа очень требовательная, но и тут ноутбук приятно удивил. Довольно достойно справляется с моими простыми текстовыми проектами, ну а рендер готового проекта также относительно быстрый. В целом могу сказать, что данный ноутбук представляет из себя почти полную копию моего домашнего стационарного компьютера, только в компактном корпусе, за исключением разве что видеокарты и монитора. Это такой переносной вариант для работы вне дома. Ну а раз у
меня получается монтировать свои видеоролики на домашнем ПК, то получится и на этом ноутбуке, чего по сути я и хотел, изначально его приобретая. Ну а теперь заключительная глава сегодняшнего обзора, то, что для меня вообще не является главным показателем, но то, о чем скорее всего будут спрашивать. Это игры. Итак, в этот раз я все же решил поставить пару игр и посмотреть, как они будут работать на этом ноутбуке. Скажу сразу, как уже неоднократно говорил, я в игры на ПК не играю довольно-таки давно. Последнее, во что играл, это была MMORPG Archeage. Так вот, как самый великий тестировщик игр, по своему незнанию я выбрал для теста две очень тяжелые для этого ноутбука игрушки. Это Metro Exodus и Far Cry New Dawn. Критерий выбора был очень простой. Я вбил в поиске игры 2018-2019 и выбрал самые первые в списке. Что могу сказать? Metro Exodus на этом ноутбуке это боль. В ней все случилось быстро, сначала были средние настройки и пошаговая стратегия, ну а потом я понизил их до низких и что-то более-менее зашевелилось. Тем не менее, частота кадров все равно была унылая, что по сути предсказуемо, ведь судя по системным требованиям, я вообще удивлен, что эта игра запустилась на этом ноутбуке. В итоге меня дважды загрызла самая первая какая-то бешеная собака, и я игру выключил. С Far Cry было все немного интереснее. Там у меня получилось пострелять в каких-то людей, скрафтить модную пушку и даже на какое-то время реально залипнуть в нее. Играл я на средних настройках, частота кадров была, как вы можете видеть, не очень. Тем не менее, в нее я побегал намного дольше, чем в метро. На низких настройках, думаю, даже кадров 30 бы получилось. Если честно, то из-за того, что я не совсем в курсе, во что сейчас играют, игровой тест ноутбука вышел так себе. Хотя, может быть, по аналогии с такими тяжелыми игрушками, кому-то это даст понять, какие игры данный ноут 100% вытянет. Что-нибудь простое и старенькое, наверное, тянуть будет хорошо. В любом случае, тест я сделать попытался, и, как вы, наверное, поняли, игрок из меня не очень. Давайте подытожим, для кого же этот ноутбук? В первую очередь, думаю, он подойдет для учебы и офиса. Он прекрасно будет справляться с такими задачами. Также он прекрасно будет справляться и с повседневными задачами, просмотр видеоконтента и интернет-серфингом. А вот для профессиональной работы с изображениями, цветокоррекцией и редактирования фото и видео монитор ноутбука не дотягивает. Если только для таких целей докупать отдельный монитор с хорошим цветовым охватом и подключать его к ноутбуку, потому как сама начинка этого ноутбука довольно хорошая. А вот для несложного монтажа без особых заморочек, типа роликов на YouTube, хотя тут ролики бывают и разные, для монтажа в дороге или где-то на выезде, когда вам нужно мобильное компактное устройство, этот ноутбук вполне подойдет. Ровно как и для моих целей на сегодняшний день, данный ноутбук подходит замечательно. Ну вот, наверное, и все, что я хотел рассказать вам по данному ноутбуку. Не знаю, насколько мой обзор получился информативным. Тем не менее, пишите свои вопросы в комментариях, по возможности постараюсь всем ответить. Ну а я благодарю вас за просмотр данного видео. Ставьте лайки, если оно было полезным или просто понравилось. Заходите ко мне на канал, смотрите другие мои видеоролики. Там много всего интересного. Подписывайтесь, если хотите. Ну а я с вами прощаюсь. Всем всего хорошего и до новых встреч. Всем пока.